Всем привет, с вами Виталик и вот эти вот пацаны говнюки. Это я, И мы сегодня будем поджигать все спички. 10 коробков спички. 7. Вот пока такой огонек. Нихрена себе. Огонек-то растет. Смотрите. Ну сейчас вот этот какой-то чувак, Макс, подкинет. Всем пошел, как тресно. Что творите? Мы бежим. Ребята, мы бежим. Нас запалили. Ребят, я упал. Бежим. Ай, нога. Ребята, короче, снимаю сейчас. Что там? Может, там взрослые еще не потушат. Ребята, это жесть. Может, там взрослые не потушат огонь. Я туда вернусь. И мы поснимаем, что там горит. Ладно, ребята? Просто жесть какая-то. Блин, что-то тупит камера, не знаю почему. Мы идем. Болит же. Он же болит. Бежим, ребята, взрослые. Бежим. Ребята. Капец. Прячемся. Я заныкался. Не знаю где я. Я заныкался, ребят. Какой-то хрень. Что здесь написано? Тихо, вот это Макс. Поздоровайся. Здоровайся. И мы, короче, бежали, а взрослых. Я, короче, об лестницу как хренакцию увидел. Здесь вот болит все. Вот так вот. Ты, по-моему, там что-то поцарапал. Ребят, если там взрослые еще ничего не потушили, мы идем туда снимать. Может, это был... Нет, еще. Не знаю. Но там был костер довольно-таки прикольный. Большой спичек. Там 10-7 коробок спичек. Ребята. Там что-то кто-то орет. Блин, ребят, знаешь, как страхово. Вот они там столпились. Значит, там кто-то еще что-то жгут. Да, так чуть-чуть. Короче, сейчас, подожди. Я видюху посмотрим. Всем, блядь, пока.